Павел здесь. Говори, ты Лололошка? Да, я Лолошка. А какого черта? Зачем так врываться-то? Слушай, прошу, расскажи что-нибудь отвлеченное. По идее, принцесса должна была стать королевой Пропи после смерти короля Чарльза. Стоп, что? Пропи? Ты сейчас сказал Пропи? Да, получается, привет, комната номер 4 и прощай Пропи, прощай королевство, драконы, принцессы. Именно этот выбор мы сделали в предыдущей серии, но неужели у меня сгорело все выживание и вещи? Я в это не верю. Ох, короче, давайте узнаем, что будет дальше. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в Голос Времени. Поехали! И снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в Голос Времени, в котором, если говорить грубо, у нас закончилось выживание. Вот так вот. Да, напоминаю, в конце предыдущей серии нам дали сделать осознанный выбор. Что для нас реальность? Междумирье или Пропия? И давайте на чистоту. Выбор был очень и очень тяжелый. Каждый мир пытался дать понять, что он настоящий, а тот фейк. Делиться своими мыслями на этот счет я сейчас точно не буду, иначе на это уйдет половина ролика. Но да, выбор сделан, и мы остались в Междумирье. Теперь, засыпая в этом мире, мы не появляемся в Пропии. Я могу нормально поспать. Обалдеть. Наверное, многие задаются вопросом: а что делать? Типа, а где мир? Где дома? Где ресурсы? Принцессы, драконы? Я тоже задавался этим вопросом, и я задал этот вопрос. Мне мягко сказали, чтобы я просто пошел дальше по сюжету, и я сам все пойму. Ну а я такой: ладно, звучит более чем убедительно. Поэтому просто напомню, сегодня ко мне должен прийти некий Павел от гильдии контрабандистов. Он научит меня всем азам гильдии, и по идее мне дадут доступ к району контрабандистов. Остается только один вопрос. Алло, а что мне теперь делать-то? Кстати, бармен по имени Лис пропал. Вот так вот. Так, а может быть, если мы выйдем, что-то произойдет? Здрасте. Hello? Не, ну само собой, на всякий случай мы походим, посмотрим. Наверное, кто-то что-то продает. Ну да, тут все как обычно. Плакаты не меняются, вывески не меняются. Ладно, будем искать. О, а вот в этом месте мы еще не были, кстати. Искра. Бессмертная искра, типа, да? Прошу прощения. Ема! Тут реально какое-то заведение. Хорошо, а зайти могу? Зайти не могу. Окей. Ну это прикольно. То есть мы, оказывается, еще куда-то попадем. Бессмертная искра. Звучит прям офигенно. Это не отменяет вопроса, о чем мне делать-то? Павел здесь. Павел выбил замок на двери. Павел сильный. Какого черта? Говори, ты Лололошка? Да, я Лолошка. А какого черта? Зачем так врываться-то? Хорошо. Я Павел. За следующие 2 дня ты превратишься из салаги в настоящего контрабандиста. И если я сочту тебя достойным, ты получишь свой значок и куртку. Тебе все понятно? Да, все понятно. А почему вы так странно разговариваете? Хорошо, потому что я еще ничего не сказал. Если бы оказалось, что ты что-то не понял, я бы подумал, что ты тупой. А Павел не любит тупых. А теперь давай, идем за мной. О! У него куртка, да, контрабандист, все, я понял. Павел это мой наставник, правда, что-то я, если честно, представлял немного... Павел! Это что там за грохот был наверху? Надеюсь, ты ничего не сломал? Я никогда ничего не ломаю без нужды. Ох, Павел, у тебя очень странное представление о нуждах. Если так и будет продолжаться дальше, я запрещу тебе появляться в своей таверне. Хорошо, Павел все понял. Лолошка, за мной. Лис, прости, я не знал, что он такой. Я бы его на улице подождал. Стоп! Я же меч положил в сундук, господи, не-не-не, погоди. Вот это я дурак, а. Пошел без оружия, без еды, без фонарей. Обязательно броню возьмем. И вы просто посмотрите на это, двери больше нет. Ох, Павел, мне уже нравится этот персонаж. Что ж, Эо сказал мне, что у тебя нет знаний о нашей экономической системе. Ну, получается так. Хорошо, Павел объяснит. В Паэне наиболее популярная валюта — это скинт. Скинт удобно носить с собой, об него можно греться, и он приятно светится. Павлу нравится скинт, но добывать его очень сложно и опасно. Его добывают в самой пустоте, а занимаются этим ныряльщики.
Павел ненавидит ныряльщиков. Их не берут в контрабандисты, потому что мы ненавидим ныряльщиков. Я познакомлю тебя с одним. С ним мы чаще всего торгуемся. Да, он покупает наш товар за нормальное количество скинта. Он самый терпимый из ныряльщиков. Как-то ты странно разговариваешь, Павел. Правда, очень странно. Ну ладно, куда мы в итоге идем? В район? Стоп, погоди, ну я же не могу. Подходите, у меня самые лучшие товары. Стоп, да ладно! Я понял, куда мы идем. Серьезно? Как же, черт возьми, это вовремя. Бессмертная искра, да? Окей, вот мы и познакомимся с этим местом. Давай, давай. Окей, понял. Ну знаете, чисто по старой дружбе О, я бы мог нифига, купить этот товар так хотя бы за просторно. 15 скинтов. Но давайте без торговли. Эй, за это я привет, не дам Фран. больше. А? О, так, ребята, а ну-ка в сторону. Ха-ха-ха! Вы посмотрите, кто пришел! Это ли не мой самый любимый тренер в Междумирье, а? Погоди-ка, Павел, ты привел с собой ученика? Ох ты ж! А ведь точно знаю, ваши давно не брали к себе новеньких. Слышал, наверное, только про одного. Это... Подожди, это что ли он подогнал Шраму шкуру? Да, это я, здравствуйте. Вообще-то я стою прямо здесь. Можно меня напрямую спросить, наблюдать или... О, Павел, это что, тот самый Фран, который снабжает контров скинтом? Вот это грубо, вот это прикольно, а вот это еще Да? круче. О-хо-хо-хо! А ведь не так уж и часто новенькие решаются сразу подать голос. Хотя... Если уж ты решился завалить Чупакабру, то, очевидно, наглости и решительности тебе не занимать. А тогда ты прав. Я действительно практически единственный ныряльщик, кто согласен работать. То есть я хотел сказать, с кем согласны работать контрабандисты. Приветствую. Для друзей я Фран. Ты же можешь звать меня Сан Фран. Здравствуйте, а я Лолошка. Итак, джентльмены, и что же вас привело ко мне, а? Что вы готовы мне предложить, а? Новичку полезно узнать, что ты предлагаешь. Подожди, Павел, полезно? Ну хорошо, смотрите. О, нифига! Ема, сколько мы тут скин-то можем приобрести! Даже за рыбу! А у меня есть рыба! О, подожди, что? Вы слышали? Звук был такой, как будто он отказывается. Прикольно. Крупица скинта, кристалл скинта. Есть даже фрагмент. В целом, продавать можно много всякого, и иногда он даже скидки делает. Вау. Окей, допустим. Ну как? Нашли что-нибудь интересное? У меня есть несколько тушек пустотных крыс. Все внутренние органы целы, не отравлены, убиты. Да? И как же ты убил их, раз органы целы и отравлены они не были, а, Павел? Фран, я не лезу в твою работу, ты не лезешь в мою работу. Вот, проверяй сам. Ну... Ладно уж, Павел, храни свои секретики. Честно говоря, я даже рад, что вы не посвящаете меня в тонкости своего дела. Сейчас, вот, держи, твоя плата. Когда ты научишься меньше болтать, Фран, вести с тобой дела станет сплошным удовольствием. Да-да-да, конечно, Павел, с тобой же все идеально. Ладно, а ты, маленький убийца невинных пустотных тварей, ты у нас тоже такой неразговорчивый или как? Оставь мальца в покое. Сегодня он под моей протекцией. Начнешь его окучивать, когда закончу я. Ох, Павел, окучивать, серьезно? Ну ты же себе не картошку выращиваешь, ты себе коллегу обучаешь, а я просто поговорить хотел. Ладно, пошли. У нас еще много дел. Как ты странно все-таки реально разговариваешь, Павел. Прости, Сан-Фран, правда. Может, поболтаем? Может быть, реально, пока его нет. Ладно, погнали. Вот так мы и торгуемся. Первое время Фран будет предлагать тебе не самые выгодные сделки и ни за что не согласится давать тебе в долг. Все в криминальном мире, помни, построено на доверии. И пока ты не вникнешь в эту мысль, не сможешь дойти до следующей, еще более важной мысли. Нужно очень грамотно выбирать, кому доверять. Тебе сейчас не доверяет никто. Павел тебе не доверяет, Фран тебе не доверяет, Шрам, Лис, Ашра. Ты должен заслужить наше доверие. И тогда ты сможешь доверять нам, потому что сейчас каждый норовит тобой воспользоваться. Ты новенький, ты не знаешь, как здесь все устроено и кто есть кто. Эо попытается скрыть от всех, что ты не просто новенький в гильдии. Да, Павла не обманешь. Я видел, как ты говорил с той гномихой. Ты не знал, кто такие даски. Павел обладает отличным чутьем на людей, парень. Это чутье подсказывает Павлу, что ты хороший человек.
Ладно, будь осторожен. Очень много хороших людей здесь сгинуло, и очень много перестали быть хорошими. Не знаю, что из этого хуже, но я сохраню твой секрет и постараюсь научить тебя всему, что знаю. Только не подведи меня, парень. Я сейчас вкладываю в тебя свое доверие. Если ты его не оправдаешь, то... Я понятно выражаюсь? Честно говоря, не совсем. Ты очень странно разговариваешь, но да, окей. Отлично. А теперь расскажи мне, сколько скинта ты планируешь наконтрабандить сегодня? Нифига себе. А в смысле? Ну, одного, наверное, достаточно. Не хочу пока замахиваться на большие суммы, я бы убил парочку оленей. Мне нужно как-то рассчитаться с Лисом за комнату, так что я бы поохотился на наблюдателей. О, те самые, я их помню. Парочку мы точно уже убивали. Я в одиночку завалил Чупакабру. Никто из списка Сан-Франа мне не страшен. Давай завалим кристального голема. Павел, я понял, что быть контром мне не подходит. Извини. Так, окей. Это, конечно, у нас какой-то филлер. Это тоже филлер. Либо первое, либо второе. Не, на самом деле здесь видно то, что по сути все сводится вот к этому. Мне нужно как-то рассчитаться с Лисом. Не слишком амбициозно, но и не слабо. Хорош, идем за мной. Я покажу тебе лучшее место для охоты. Вау. Так Что? Так сразу и просто в лесу, серьезно? Тихо. Обычно я вожу учеников в более безопасное место, но ты, кажется, знаешь основы выживания, так что предлагаю тебе поохотиться здесь. На оплату ночлега у Лиса тебе понадобится примерно 5 осколков скинта. Хе. Сам считай, сколько тварей тебе нужно убить. А я же буду неподалеку. Тут растут ягоды, с которых начинаются такие галлюцинации. Но это не для меня, это для больниц моего мира. У нас не так много естественных обезболивающих. Окей, ладно. А, для его мира! То есть, не для Междумирья. Господи, я уж совсем забыл о том, что они-то могут телепортироваться и все такое. А, это... Все, ты собираешь? Мне нужно убить... Кого мне там надо убить-то? Я не помню, наблюдателей вроде бы. А, господи! А мне точно здесь выжить? Лоран! Ребята! Это же Лоран! Я могу его продать и получить скинты. Ладно, я понял. Мне реально нужно найти наблюдателей. Так, и где они? Стоп. А, это гребаный паучара. Где? О! Наблюдатель! Здравствуйте! А я как раз искал вас. Так, все, сейчас фонарик повесим. Нормально. И вот так вот аккуратненько. 60 жизней. Просто обалдеть. Так, в итоге падает, наверное, та самая шкура, которую надо бы продать, да? О, еще один! Стоп, а они сами спавнятся или что? Такое ощущение, что они прям по сюжету появляются. Давайте даже проверим. То есть я смотрю и... Да, вот еще один идет. Нормально. И еще один. И еще один. И еще один. Так, ребята, у меня только один вопрос. Я их что, должен бесконечно убивать и убивать? О! Павел идет. Так, тихо. А! Нет! Господи, Крипер! Отстань! Павел! Подожди, Павел, подожди, у меня тут своя проблема. У меня тут своя буквально жизнь. Все, отстань. Ох, жесть! Павел, ты, конечно, можешь со мной начать разговаривать, но что-то это, по-моему, нехорошая идея. Все. Фу. Давай, продолжай. Павел набрал полную сумку ягод. Павел доволен. И, кстати, Фран скоро закрывается. Так что, если хочешь получить денежки сегодня, не задерживайся. Я завтра зайду за тобой снова. Закончим с твоим обучением. И прошу, не переусердствуй с истреблением фауны. Как говорил один мой знакомый, вселенная стремится к порядку. Что ты сказал сейчас? Подожди, но точно ту же самую фразу говорил Эо. Он сказал прям один в один. Как говорил один мой знакомый, вселенная стремится к порядку. Что это за общий у вас такой дружище, а? Стоп, подожди, Павел, ты куда делся? Павел. Павел! Павел, подожди, стой, ты куда делся? Эй, неужели он меня реально оставил? Эй, это ненормально. Так, ладно, а что мне делать? Ладно, будем решать проблемы по мере их поступления. Волчара пошел в жопу. И оказывается, ребята, представляете, чтобы вернуться, мне нужно было воспользоваться вейпоинтом. А у меня вейпоинта в этом мире вообще ни одного. Все искренне удивились, что за все это время я не поставил ни одного вейпоинта. Но вот, собственно, сейчас ставлю, сохраняю, телепортируюсь, и все нормально. Здравствуйте. Так, окей, теперь не медлим и идем в бессмертную искру. Неужели мы сейчас реально поболтаем? Эй, привет, дружище. О, привет. Да, не шибко-то у меня удачный день сегодня. Как вы ушли, почти никого больше не было, представляешь? Новичок, надеюсь, ты не накликал на меня беду. Ты же не накликал на меня беду, да? Ты что, серьезно это спрашиваешь? Нет, конечно, я что, придурок? Ага, так бы ты мне честно и ответил, если бы накликал. Давай уже, я хотел закрываться. Эй, ты чего? Я думал, ты добрый. Блин, честно говоря, он мне изначально понравился, а сейчас что-то как-то уже нет. Что мне нужно сделать? Во, плоть наблюдателя. Что?
Что? Подожди, чего? 40 скинтов. Это определенно круто. Ага, а теперь доброй ночи. Странный вы, конечно, Сан-Фран. Хотя, знаете, возможно, он такой добрый перед Павлом. А так как я новичок, и так как у меня нету репутации, он ко мне относится, ну, вот так вот, собственно. В любом случае, спасибо. 40 скинтов — это очень приятно. И мне сейчас нужно заплатить Лису. Пойдем. Ух ты ж, бляха. Как тут шумно. О, Эо. Эй, здорово, Лолошка! Как прошел первый день обучения? Думаю, неплохо, раз ты еще живой. Ты, кстати, как? За комнату-то платить будешь, а? Да, конечно. Я заработал первые деньги. Сколько с меня? Лис, я думал, Эо заплатил за несколько дней вперед. Лис, у меня пока нет, но я честно все верну. Я познакомился с Сан-Франом. Дело быстро пойдет. Кстати, а вот интересно, я по-любому должен нажать первое, да? А что, если мы нажмем, допустим, второе или третье? То есть, по сути, мы типа должны сэкономить деньги, да? Нас же Лис не выкинет. Хотя, может быть, у нас репутация упадет. Ну, я хотя бы просто проэкспериментирую. Давайте вот так Ну нажмем. ладно, ладно, Кстати, я держу смотри деньги у в меня. Ремонт двери после Павла обойдется недешево. Лиз, боже мой, да отстань ты от него. Это его первый день, считай. А вообще... Так... Слушай, пойдем-ка прогуляемся, а то в голове так шумно, а еще и тут шумят. Да, согласен. Здравствуйте, ребят. Кстати, из вот этой сценки мы можем понять то, что воры вполне себе разговаривают с контрабандистами, разговаривают с магами. То есть, гильдии, они не обособленно живут. Они, в принципе, совместно общаются и, как вы видите, ну... Пьют пиво или что это? А, нет, это клюквенный морс. Ну ладно, Эо, пойдем поболтаем. Лолошка, как же жестко у меня болит башка. Пряностники затеяли какую-то очередную свою политическую игру. Знал бы ты, как они мне надоели, а? Слушай, прошу, расскажи что-нибудь отвлеченное, а? Не знаю, там, про принцессу свою. Я, признаться честно, уже давно про такие сказочные сны не слышал. О, и я могу реально рассказать. Эй, тронул, Допустим, покупай. принцесса хотела, чтобы я вышел за нее замуж. По идее, принцесса должна была стать королевой Пропии после смерти короля Чарльза. Я не помню, что там было уже, если честно. Так, ну, тут, наверное, что угодно. Допустим, вот это. Принцесса должна была стать королевой. Стоп, что? Пропи? Да, Ты сейчас, простите, сейчас сейчас сказал всё будет. пропи? Нет. Нет, этого не может быть, что... А если может, то... Если подумать, то... Да, вполне сходится. Так, Лолошка, скажи, ты знаешь, какой твой мир родной, а? О, Эй, какой мистер, вопрос. подходите. А ведь если У так меня подумать, самые то лучшие нет, я не товары. знаю. Ну, давайте так и ответим. Нет. Понятно. Знаешь, я подозреваю, что паразит вытянул каким-то образом из твоей запертой памяти заблокированные воспоминания. Пропи — это древнее название части мира Эресии. И... Знаешь, возможно, это твой родной мир, изначальный. И если паразит пробудил в тебе воспоминания, возможно, те места, что тебе снились, не плод твоего воображения. Конечно, да, Эресия сейчас в упадке. Большая часть даже не заселена, но... Стой! Я должен туда попасть! Обалдеть, я реально могу это сказать! Это просто совпадение. Наверняка я где-то слышал название, вот оно и приснилось. В упадке? Значит, я не смогу найти там ответов. Короче, я должен туда попасть. Притормози! Послушай, это всего лишь теория. Даже если это и правда твой мир, то не факт, что ты сможешь найти там хоть какие-то ответы. Кто знает, как давно ты уже путешествуешь по этим мирам. Хотя, выглядишь ты довольно молодо. Ладно, в конце концов, попытаться всегда лучше, чем не попытаться. Я помогу тебе, Лолошка. Хоть я и прикипел к тебе уже за время нашего странного знакомства. Давай так, завтра я разузнаю, сколько будет стоить открыть портал в Эресию. А Эй, также в тронул, архивах покупай. постараюсь узнать информацию о расположении земель Пропии. Ну, чтобы тебе как минимум открыли портал как можно ближе к нужному месту. Ва, и опять выбор. Что ты хочешь взамен? Почему ты помогаешь мне? О, да. Почему? Да не парься, говорю же, прикипел к тебе. Просто, знаешь, ты напоминаешь одного очень близкого мне человека. Из-за этого мне очень хочется помочь тебе, ведь ему-то я уже не помогу. Ладно, все, хватит. Иди отдыхай, а то не успеешь поспать перед приходом Павла. Еще увидимся. Чао. Хорошо. Эо, ты лучший! Ты мне очень нравишься, спасибо! Нет, правда, если бы не он, то я бы здесь вообще пропал. Я сгинул в этом мире. Я бы как минимум не получил противоядие от того паразита. И давайте вот что поймем. Я наконец-то могу тратить скинты. Алло, здорово! Мне нужна еда. Это не надо, спасибо. Где здесь еда? Скажите, пожалуйста. Так, может быть у тебя? О, хорошо. Прудентиевое яблоко дает эффекты. Поглощение 2, скорость 2. Да, мы это по-любому приобретаем. Что?
Что? Это крупица! А я думал, то, что это Эй, совершенно это точно не одинаковые подделка. текстуры. Капец, тут еще и осколки какие-то. А если соединю? Ничего. А как соединяется? 9 штуковин. Понял. Окей, тогда обратно в таверну. Всем привет. Да. Так, мне сейчас нужен верстак. Я очень надеюсь, что он здесь есть. Я умоляю. Нет. Боже мой. Какой дурацкий отель. У меня даже дерева нету. А что мне реально делать? Ладно, как минимум мы поняли из истории Эо, то, что оказывается Эресия и Пропия существуют. И мы можем более чем хорошо понять то, что я в этом мире уже был. Следовательно, я, возможно, там родился. Может быть, просто там было какое-то мое путешествие. И мы обязательно туда снова попадем. И просто представьте, мы туда попадаем, а там замок, вот реально мы видим этот замок, но при этом там нету ни принцессы, сам замок разрушен, потому что условно прошли сотни и сотни лет. Я в любом случае хочу купить еды, пожалуйста. Что это, железный нож? Я покупаю, конечно. У-ху-ху. Кстати, а его можно прокачать? Ну-ка. Конечно, сэр, определенно. О, спасибо. Охота и собирательство. И ты у нас, наверное, прокачиваешься, да? Да ладно! Тут реально заранее проделанная прокачка? Офигеть! 3 фрагмента скинта — это кровавый кинжал. Все, я понял. Это супер продуманно, это супер круто. Но кинжалы немножко веса прибавляют, поэтому выкидываем. Прошу прощения, у кого тут яблоки продавались, у кого тут еда продается. Черепашье яйцо. Ну окей, допустим, возьмем. По-моему, у тебя продавалась еда, да? Наконец-то. Крольчатина и баранина. Идеально. На всякий случай прокачаем, сейчас еще посмотрим. И это сырое мясо аризавра. 2 осколка скинта. По вкусу напоминает говядину, потрясающе полезно есть сырое. Хорошо. Но опять же, столько скинта у меня нету. Надо теперь понять, где это все пожарить. Эй, печки, надеюсь, вы где-нибудь стоите. Короче, у меня идея. Скорее всего, эту 4-ю комнату я хочу обустроить. И для этого мне понадобится булыжник прямо из этого мира. Да, я сделаю собственную печку. Опа! А на выходе никого нет? Странно, ладно. Я вот, наверное, вот эту территорию всю освещаю. И нет, я не буду бегать по этому миру. Внимание, прямо сейчас я побегу в свое логово, которое находится где-то здесь. Что ж, надеюсь, не потеряюсь. О, какое огромное строение, обалдеть. Спустя 3000 смертей мне удалось это сделать. Я пришел по координатам. И тихо! По-моему, это где-то здесь. Давай, вот тут должно быть. Да! Ха-ха-ха! Наконец-то! Ой, ну хотя бы навыки работают. Я копаю сразу 3 блока. Спасибо. Ой, и кстати, по-любому ставим вейпоинт. Про это не забываем. И смилуйся надо мной, бог времени. Дай мне печку из булыги. Yes, спасибо. Как минимум, пока что поставим здесь, в безопасном убежище. Еще топливо добавляем. И да, наконец-то у меня более-менее нормальная еда. Так, что там происходит? Слушайте, меня что-то это немного напрягает. Тем не менее, давайте, знаете, что узнаем? Есть ли в этом мире какая-нибудь кирка, которую я могу использовать? Нет. Так, это проблема. В этом мире нету кирки, которую я могу использовать. По всей видимости, кроме как каменной. Ну ладно, хотя бы так, спасибо. Недаром я прокачивал добычу. У меня 35 уровень и бесконечно дается плюс 18 скорости копания. Стоп! До меня только сейчас дошло! Я же этот сундук могу полностью обворовать! Как же много здесь еды! Как же много здесь денег! Почему я сразу об этом не подумал? Забираем по-любому. Кстати, а это что такое? Эссенция антизаражения. Зачем ты нужна? Я хочу тобой воспользоваться. И ей можно воспользоваться. Боже, что я сделал? Антизаражение на 20 минут? Понимал бы я хотя бы, о чем речь. То есть эта эссенция валялась в сундуке еще с самого начала, а я увидел ее только сейчас. А по итогу за все время, сколько я здесь бегаю, я так и не понял, что за заражение. Тихо. Ой, чувствую, нафиг, не буду я там гулять. Забираем еду. Теперь забираем печку, верстачок, телепортируемся в таверну и обустраиваем свое мега-убежище. Печка будет на потолке, верстак тоже на потолке, потому что я могу. Немножко фонарей. Нет, я бы даже сказал, множко фонарей. Так, и что мы имеем? В целом, вот это можно продать. Далее, вот это тоже можно продать. Только этого мало пока. Лоран можно продать. Короче, денег можно прям налутать. Но, открыта ли дверь, пожалуйста? Нет. За что? Черт, он реально закрылся. Видит бог времени, я пытался, ребята. Но, тем не менее, походу надо подождать. Ждать я умею, это не проблема. Но на этом мы будем постепенно заканчивать. Каким образом мы попадем обратно в Эресию, в Пропию? И встретимся ли мы там с принцессой? Вот это, наверное, самое интересное. Но после этого диалога с Эо я могу не сомневаться, то, что этот мир и правда настоящий. Сделали правильный выбор. И я очень надеюсь, то, что вы так же, как и я, хотите узнать, что будет дальше. Поэтому, пожалуйста, не забывайте, подписывайтесь. Ваша поддержка — это самое
самое важное в выходе любого ролика. И уж тем более в многосерийном, что это, сериале. Это можно назвать сериалом? Короче, реально, ваша поддержка очень важна. Я на вас надеюсь. А если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами был Ложка и много-много денег в будущем. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока.